Слушайте меня, пожалуйста, внимательно. Меня слышно нормально? Да. Итак, когда был проведен первый парад пленных, который вызвал такое дикое возмущение с вашей стороны, главной целью этого парада было показать, что все пленные передвигаются на свой и в принципе совершенно здоровы. Вы прекрасно знаете, для вас не секрет, что в момент обмена зачастую, Пленные наш, наши бойцы или наши активисты, которые находились у вас в плену, после обмена сразу же попадают, сразу же госпитализируются. Более того, вы прекрасно знаете, что был случай, когда вы не довезли пленных, и двое, или один, или двое человек умерли прямо в машине в момент передачи на. Так вот, эти парады в первую очередь показывают, что все мы, в принципе, здоровы. Что касается реакции мирных жителей, то вы уж простите, но после того, что они пережили, и когда они показывают именно виновных в их бедах, в их горе, когда у них гибнут дети, гибнут их друзья, соседи, родственники, простите, это наименьшая реакция. И она говорит не, не о дегуманизации, а о высоком гуманизме этих жителей, что их не на куски разорвали, а все что войсками били, простите. Что же касается поведения отдельных блок, отдельных то поверьте, это тоже можно понять. И по сути это никак не сравнимо с теми издевательствами и с теми пытками, которые, которые причиняются нашим бойцам.